Создаю из сирены темную русалку. Обожаю русалок, но эта русалка просто находка, она потрясающей красоты. У нее такое красивое личико, такой потрясающий хвост. Это сочетание черного и белого, это просто в мое сердечко. Я обожаю это сочетание. Вот таким образом я решила подобрать для нее волосы. У нее черные волосы со скрытым окрашиванием. В этот раз я решила добавить в ее монохромный образ синий оттенок. Мне кажется, эта гамма получилась просто завораживающей. Рисую мистический макияж с элементами чешуи. Синий цвет оттеняет подводный мир. Глаза у нее серебряные. Я обожаю именно серебряные бледные глаза. Несмотря на то, что в них так мало цвета, они очень глубоко смотрятся. Русалок сложнее всего одевать, потому что это действительно большая забота, что кажется, что она и так прекрасна. Хочется добавить какой-нибудь интересный акцент. Я постаралась этот образ сделать по-настоящему сочным, мистическим и соответствующим подводному вайбу моря. Посмотрите на этот хвост, посмотрите на эту корону. По-моему, она очень величественна и очень красива. Жаль, видео не передает именно изгибов ее хвоста, но ее хозяйка рассмотрит ее в полной мере.